Как тебе погода сегодня, Катя? Очень приятное солнце и легкий ветерок. Да, для прогулки на лодке самое то. Я давно хотела покататься на паруснике. Спасибо, что пригласил меня, Игорь. Пожалуйста, всегда рад хорошей компании. Ты часто выходишь на море. Когда есть время, стараюсь каждую неделю. Я первый раз на таком маленьком судне. Не волнуйся, все под контролем. А ты умеешь управлять парусом один? Да, меня отец научил еще в детстве. Это здорово. У тебя есть своя лодка? Нет, я арендую у знакомого в яхт-клубе. Я всегда думала, что это очень дорого. Если делить расходы, выходит вполне доступно. Какая красивая вода, такая голубая. Да, здесь чисто, потому что мало лодок. А вон там вдали это остров? Нет, это мыс, там старый маяк. Я люблю смотреть на маяки, они такие романтичные. Согласен, особенно вечером, когда зажигается свет. Ты был когда-нибудь внутри маяка? Да, однажды был экскурсоводом для туристов. Правда? Вот это интересно. Я бы тоже хотела посмотреть маяк изнутри. Можно будет как-нибудь съездить вместе. С удовольствием. А вот эта большая вилла чья? Это дом бизнесмена из Москвы, говорят, он редко приезжает. Интересно, каково жить прямо у моря. Наверное, шум волн слышен даже ночью. Я бы не против такого шума. Мне кажется, это очень расслабляет. Смотри, там чайки, как много их. Да, они часто здесь летают в поисках рыбы. Мне нравится их крик, он такой морской. А мне нравится смотреть, как они ловят рыбу. Ты когда-нибудь ловил рыбу с лодки? Да, иногда с друзьями устраиваем рыбалку. А что вы обычно ловите? В основном окунь, иногда щука попадается. Я не умею рыбачить, но хотела бы попробовать. Могу научить, если захочешь. Спасибо. Может, как-нибудь летом попробуем? Договорились, лето – лучшее время для рыбалки. Ты не боишься волны на маленькой лодке? Нет, главное – держать равновесие и не паниковать. Легко сказать, но я стараюсь быть спокойной. Ты молодец, отлично держишься на воде. Спасибо, но я все равно немного волнуюсь. Это нормально, со временем привыкнешь. Какая у нас скорость сейчас? Около 5 узлов, ветер слабый. Ты разбираешься в парусах и ветре? Я немного читал о навигации и погоде. Это полезно. Погода на море быстро меняется. Да, всегда надо быть внимательным. Смотри, там впереди еще одна лодка. Это, наверное, туристы из отеля. У них такой яркий парус, прямо как радуга. Красиво смотрится на фоне голубого неба. Ты бы хотел большую яхту. Иногда мечтаю, но маленькая лодка уютнее. Я согласна, здесь чувствуешь себя ближе к природе. К тому же маленькую проще управлять вдвоем. А как ты учился управлять лодкой? Читал книги и смотрел видео, тренировался с отцом. А у вас в семье кто-то тоже любит море? Да, дедушка был моряком, много рассказывал мне. Наверное, у вас есть интересные семейные истории. Да, дедушка часто вспоминал дальние плавания. Ты был когда-нибудь в других странах на лодке? Нет, только в России, но мечтаю о путешествии. Куда бы ты хотел отправиться? В Грецию или в Норвегию люблю северные пейзажи.
А я бы хотела увидеть Средиземное море. Там тепло и много красивых городов. А что тебе больше нравится, море или река? Море. Оно бескрайнее и загадочное. А я люблю реки за их спокойствие. Каждое место по-своему интересно. Ты бы смог жить на берегу всю жизнь? Наверное, да. Я люблю воду и свежий ветер. Мне тоже нравится морской воздух. Он совсем другой, чем в городе. А ты часто ездишь в Петербург? Да, у меня там живут родители. Я люблю этот город, особенно летом. Белые ночи– особенное время года. Да, все светло даже ночью. Очень красиво. А где тебе больше нравится? Здесь или в городе? Здесь спокойнее, но иногда хочется шумной жизни. Я понимаю, иногда и сам скучаю по городу. А ты когда-нибудь ночевал на лодке? Один раз, но тогда было очень холодно. Я бы хотела попробовать, но боюсь замерзнуть. Можно взять спальные мешки и пледы. Игорь, а сколько лет твоей лодке? Ей уже 15 лет, но она крепкая. За ней надо много ухаживать? Да, нужно чистить и красить днище каждый год. Это похоже на заботу о машине. Только на море все быстрее изнашивается. А что самое сложное в управлении лодкой? Следить за ветром и правильно ставить парус. А если ветер сильный? Нужно уменьшать площадь паруса. Ты хорошо разбираешься в этом. Спасибо, все приходит с опытом. Я хотела бы научиться завязывать морские узлы. Легко. Сейчас покажу один простой узел. Давай, я люблю учиться новому. Вот так держи веревку и завязывай петлю. Получилось. Это сложно только на первый взгляд. Все правильно. Молодец, Катя. Теперь я смогу помогать тебе на лодке. Конечно, ты отличный помощник. А что делать, если начнется дождь? У нас есть плащи и тент. Не промокнем. Я не люблю сильный дождь, но люблю смотреть на море. После дождя здесь особенно свежо и красиво. Смотри, облака начинают сгущаться. Пока ветер слабый, все хорошо. А если начнется шторм? Тогда возвращаемся в порт как можно скорее. Ты всегда такой спокойный, это приятно. Спасибо, стараюсь не волноваться. Ты когда-нибудь видел дельфинов здесь? Нет, дельфины у нас бывают редко. Жаль, я бы хотела увидеть их вживую. Может, когда-нибудь повезет. Я помню, как в детстве каталась на катамаране. Это весело. Катамаран тоже нравится детям. А на байдарке ты плавал? Да, но мне ближе парусник. Мне нравится, что здесь тихо и мало людей. Да, это место мало кто знает. Ты часто приглашаешь друзей сюда? Да, иногда устраиваем пикники прямо на лодке. Это отличная идея. А что берете с собой? Обычно бутерброды, чай в термосе и сладости. Я бы тоже приготовила пирог на такой случай. Пирог– это здорово, особенно яблочный. Я умею печь яблочный пирог, могу принести в следующий раз. Договорились, я очень люблю домашнюю выпечку. Смотри, солнце отражается в воде. Красиво, как будто серебро на волнах. Я бы могла смотреть на это часами. Море всегда разное, никогда не надоедает. Как хорошо, что мы выбрались сегодня на прогулку. Да, такие дни надолго остаются в памяти.
Давай сделаем фото на память. Конечно, держи телефон, я тебя сфотографирую. Спасибо, теперь твоя очередь, улыбнись. Готово? Отличные фотографии получились. Будет что вспомнить зимой, когда пойдет снег. Да, фото помогут согреться теплыми воспоминаниями. Ты классный друг, спасибо за этот день. И ты, Катя, всегда рада тебя видеть. Я так отдохнула, будто была в отпуске. И мне понравилось. Нужно чаще выбираться на лодке. Обязательно. Давай договоримся еще раз встретиться. Договорились. Лето только начинается.